Здесь вы посмотрите подробно и четко на картах ангелов. Это Таро на самом деле. Но это Таро показывает будущий успех. И мы посмотрим, в каких сферах жизни у вас будет успех, что на пороге, что готовит судьба, что в корне поменяет вашу жизнь, какие будут первые звоночки и моменты перемен к лучшему. Все это покажут карты, а я все протрактую, подробно расскажу. Ну что ж, приглашаю вас на расклад. Забираю эту коробочку. И сейчас приступаем к тому, чтобы анализировать ваше будущее. Итак. Эти карты — это Таро, на самом деле. Я уже сказала, да, это или нет. Что они показывают, это действительность. Действительность, что было, есть и будет, как все будет меняться. Загадайте сферы своей жизни, спросите у карт советы. И пусть иносказательно, но карты обязательно ответят на ваши вопросы. Вообще, Таро — это таинство. В любой книге священной это всегда таинство, это всегда иносказательность. Как в Библии, например, да, там же нет четко, вот так, прям так, как бы в лоб, да, а таинство, чтобы каждый человек вынес то, что из Таро, что ему нужно вынести. И услышал то, что ему нужно услышать. Потому что вот в такой метафоре есть тайный смысл, каждый понимает свое. Ну, вы знаете это. Итак, я начинаю расклад. Первая карта — это защитный ангел. Это, вот видите, в женском лице, но архангел Михаил. Кстати, ведь архангелы, ангелы, они не имеют пола, да? Так что это архангел Михаил, который сейчас оберегает вас от негатива и сделает все возможное и невозможное, чтобы подстелить вам соломки именно в тех сферах жизни, которые для вас самое главное. А это ангел, который называется Верховный Жрец или Иерофант. И он говорит, что вы будете в нужное время получать нужные знания, и что духовная составляющая на Земле — это материальность, духовная материальность, да, с которой вы сейчас связываетесь. На самом деле материальный мир, он глубоко духовен. В нем происходит борьба зла и добра. И на этой карте видно, что сейчас именно происходит эта борьба. Может, у вас были какие-то горечи, огорчения, какая-то ситуация, которая от вас не зависела. Но сейчас вот и женская, мужская энергетика высших сил вас защищает, дает вам поддержку и опору. И вы избавляетесь от трудностей. Здесь много ангелов, как я сказала, это Таро ангелов. Это может быть мужчина в вашей жизни, мужская энергетика победы, да? Энергетика деловой сферы, которая будет проясняться, в которой будет много чего меняться в лучшую сторону, и вы добьетесь большого прогресса, вы добьетесь большого прорыва, я бы сказала даже, да? Эта сфера может быть финансы, любовь. Откроются нужные двери. Откроются двери, потому что замок как бы сойдет. Может быть, навешали замки какие-то недоброжелатели, плохие люди. И эти замки сойдут, потому что у вас ключ есть к решению. Вот видите, здесь открываются двери, и высшая сила подталкивает вас к успеху. Также на следующей карте вы здесь видите идея корабля. Да? Идея корабля — это идея перемен, во-первых, да, новости какие-то вы получите. А второе, корабль — это же возможность или путешествовать, или торговать по всему миру, или добиваться какого-то признания по всему миру, да? Когда вы акцентируете, делайте акценты на том, что для вас очень важно. И будут перемены. Вода, конечно, это жизнь, сама жизнь. И здесь такой корабль жизни у вас есть. Корабль жизни и поддерживающие люди вас. И теперь вы будете сами управлять своим сознанием, а значит, вы идете на дорогу счастья. Я еще вижу, что каждая карта имеет много здесь фигурных изображений или ангелов, или других людей. Вы одиноки точно не будете. Будут люди, которые помогут вам в карьере, или будут люди, которые вам помогут в личной жизни. Если вы чувствуете себя вот как эта птица в клетке, да, иногда мы себя чувствуем так в отношениях. Или иногда мы чувствуем себя как птица в клетке, что касается работы. Часто на предприятии такая напряженная, сложная обстановка, что мы себя чувствуем как птица в клетке. Мы не можем делать, что хотим, идти туда, куда хотим, заниматься тем, чем хотим. И сейчас я вижу, что вот этот ангел взял эту клетку, в которой вы находитесь, но птица — это суть вы. И
сейчас говорит, дверь открыта. Вот дверца, если вам видно, открыта. И вы можете вылететь на волю. То есть для многих зрителей это либо вы получите новую работу или новую должность, либо же на работе так все поменяется, что вы будете себя чувствовать посвободнее. Это также отношения, где вы себя чувствовали как в клетке, потому что вы были зависимы от этого человека. Сейчас так все будет происходить, меняться, что либо вы найдете другого человека, либо это человек, который вас держал в клетке, он образумится, можно сказать, да. Но это очень мощная карта, это такая библиотека, такое ваше здание, ваш дом или квартира, где будет порядок, все по полочкам, но тоже это ваш внутренний мир, где есть вот такая библиотека знаний. Каждый человек получает такую библиотеку знаний по наследству от предков, и это врожденное знание. Так называемые таланты из прошлых жизней, да, как я говорю, и это зависит от того, в каком положении у вас в гороскопе Луна. Например, если у вас Луна в Скорпионе, вам нужно работать, вернее, нужно, не обязательно нужно, но хорошо было бы в каких-то профессиях, где вы спасаете людей, помогаете им. Если, например, у вас Луна в Весах, вы можете работать консультантом. Если у вас Луна, например, во Льве, вы можете работать в красоте, в индустрии красота, мода и такое все. В общем, обратите внимание, где у вас Луна в натальной карте. Потому что на этой карте написано, что вы будете обновлять свои таланты. Может, вы какой-то профессии выучитесь, или же используете то, что вам при рождении дано. Еще одна карта корабля, да, здесь уже более крупным планом, здесь вот вдалеке. И вот эта карта первая с левой стороны. Вдалеке корабль, потому что, чтобы добиться вот перемен, да, вам нужно связываться с другими людьми, вас будут поддерживать другие люди. А эта карта корабль крупным планом, и вы впереди. И у вас чемоданы. Чемоданы — это ресурсы, таланты и деньги, и все самое лучшее у вас будет обязательно. Какие-то поездки. Вас ожидают какие-то поездки. Поездки по работе или поездки для личного счастья, удовольствия, может быть, в отпуск. Но поездки точно будут. И даже недалекие или же далекие. Но обязательно будут успешные поездки. Такие поездки, которые обновят ваши силы. Здесь вы видите, по всему земному шару вы сможете путешествовать. По земному шару вы сможете путешествовать виртуально. Вот здесь тоже виртуальное путешествие, да. Оно необходимо, и в нем нет ничего плохого. Как до сих пор нам говорили, что там скрывай свое лицо, но тот, кто показывает лицо, тот прав, потому что нам хочется взаимодействовать с людьми, а не прятаться где-то, да. И вот интересно, кто что прячет. Люди, которые сознательно прячут свое лицо, у них есть на это свой повод, да, свои обстоятельства. Некоторые прячут лицо из-за страха, с глаза. И я вам скажу, что на моих раскладах вы лечитесь от страха, потому что Архангел Михаил делает так, что с глаза никогда не будет. Иногда люди прячут свое лицо из-за того, что они дурные мысли имеют. И в глазах можно их прочитать, да. Это злые люди, всевозможные злые магии, колдуньи, всякие вот такие люди злые. А нормальный человек, что ему скрывать, правильно? Он хочет с миром взаимодействовать. Это психическое здоровье, когда с миром вы взаимодействуете. Это не то, что я призываю всех показывать свое лицо под Инстаграм или ТикТок, по-русски ТикТок. Вот, нет, конечно, нет. Если только для вас это актуально. Вы можете показать свое лицо просто в профессии, где-то по месту жительства. Не стесняйтесь своего лица, то есть не стесняйтесь своей точки зрения. Вот здесь рыцарь. Это рыцарь Пентакли, кстати. Эта карта говорит, что у вас обязательно будут деньги. Вот во всех сезонах каждый раз будут деньги. Вы не должны больше бояться бедности. И деньги вы будете находить на земле. Что это означает? Земля — это то, что от земли пошло ваш талант, от земли, от предков. И вы будете зарабатывать трудом, приятным трудом. Приятным трудом. Хватит на все. Хватит на все, и это будет приятный труд. Также на этой карте повешенный изображается вы и ангел рядом с вами. Что значит повешенный? Это ведь очень хорошая карта, да? Это означает все продумать. Никогда не делать никакой шаг ни в покупках, ни в продажах, ни в отношениях. Необдуманный шаг.
Часто мы делаем необдуманный шаг, например, когда мы влюбляемся в мужчину, еще не узнав его до конца. А сейчас в наше время говорить, что очень хочу отношений, но не получается, это значит, вы просто не знаете, что во время Водолея, когда вы можете транслировать на весь мир, показать на весь мир себя, что вы можете, что вы любите, какой вы человек, в каких условиях вы живете, свой дом, свою мироосознанность, мироощущение, да, уютность своего характера. Вы это можете показать на весь мир. И тысячи людей подойдут вам. Так что говорить, что нельзя найти, это, вы, наверное, не знаете, что век Водолея — огромные возможности найти себе пару. И еще карта, вот она похожа на волшебную лампу Аладдина, да, такая карта. Она говорит, что сейчас кто-то хлопочет о том, чтобы у вас узнать поближе, чтобы с вами связаться, чтобы быть вам близким человеком, чтобы вы имели возможность с этим человеком как-то взаимодействовать. Вот какой-то человек есть в вашем пространстве, который может пригласить вас в ресторан, может, на какую-то свадьбу, вечеринку, в бар, или просто в ресторан, как днем, не обязательно вечером, да, чтобы побеседовать, поговорить. И беседы могут быть о делах или вообще для отношений, для семьи, какие-то бытовые беседы, да, или купли-продажи. Вот много будет таких возможностей, когда люди будут вас приглашать на такие разговоры. И кто-то хлопочет, чтобы с вами связаться, пригласит вас, например, в турецкий, в греческий, в японский ресторан на суши, по-русски суши, а вообще суши правильно. Правильно так, как вы говорите. То есть, или, не знаю, на какой-то, на шашлык, на что-то очень приятное. Сейчас я подытожу расклад. Во-первых, вы всегда будете под защитой высших сил, и вам не нужно бояться следующего шага. И вам нужно знать, что ваше будущее — это поле вероятностей. Каждый день вашей жизни, каждый месяц, каждый сезон мы имеем то, что мы берем возможности и делаем все, что можем. Не то, что хочется, или не какие-то иллюзии. Вот хочу, например, банку мороженого съесть или еще чего-нибудь такого, выпить целую бутылку вина, да. Нет, а то, что могу, делаю. То, что могу сегодня для продвижения себя. Не за счет других, а для себя. Потому что если каждому из всех, кто слышит, будет хорошо, всем будет хорошо. И у вас будут перемены, корабли много, перемены. Это то, что Вселенная даст вам возможности, по которым вы будете действовать. У вас будет план, и вы будете реализовывать свой план. И вы не будете отходить от своего плана, а будете скрупулезно реализовывать свои планы. Вам поможет ваша высшая сила, ваши духи помогут стать свободной. И вот это самое главное, пожалуй. Потому что когда человек свободен в своем проявлении, тогда творчество выходит, тогда вы уникальны, да, когда у вас нет рамок. Мы часто сами себя в рамки так засовываем, потому что мы боимся, как бы чего не вышло, буду как все. А вот вы будете уникальны в своей оригинальности, в мышлении, в своей оригинальности подхода к профессиональной деятельности. И я вижу, что у вас будет много денег. Рыцарь — это приход денег, да, это когда меняется жизнь, когда весточки приходят. Весточки о новых деньгах. Бедности больше не будет. У вас, очевидно, архетипичный страх бедности, но не будет больше бедности. Знайте это по этому раскладу. Доверяйте картам, да. Защита есть, бедности не будет. А повешенный говорит, все взвешивайте. Не торопитесь влюбляться в обстоятельства или людей. Просто наблюдайте, имейте здравый смысл, просто наблюдать и кайфовать от каждой минуты. И тогда жизнь продлится сотни лет, потому что мы можем жить сотни лет в счастье, да. А также кто-то хлопочет с вами связаться. У вас будут перемены, у вас будет много интересных жизненных приключений. И вы, самое главное, что будете генисен, кайфовать от жизни. Вот такой расклад, я тоже вам его просуммировала. Я желаю вам счастья, всего самого лучшего и знаю точно, что мы скоро и обязательно еще увидимся с вами и не раз. Пока-пока, друзья!